Урок 1. Планирование поездки. Привет, Анна. Для моей предстоящей поездки мне не помешал бы совет. Привет, Джон. Конечно. Я буду рад помочь вам. В чем вам нужна помощь? Я пытаюсь решить, какие места посетить. Есть предложение. Это зависит от ваших интересов. Вы ищете приключений или отдыха? Немного того и другого было бы идеально. Я хочу не только исследовать окрестности, но и отдыхать. Как насчет прибрежного места? Вы можете наслаждаться как пляжем, так и развлечениями. Звучит отлично. Какие конкретные места вы рекомендуете? Я много слышал о побережье Амальфи в Италии. Звучит прекрасно. Что в этом особенного? Потрясающие виды, вкусная еда и очаровательные деревни незабываемы. Обожаю итальянскую кухню. Это было бы настоящим праздником чувств. Определенно. Кроме того, побережье предлагает множество возможностей для пеших прогулок. Пешие прогулки и хорошая еда. Рассчитывайте на меня. Я начну планировать. Урок 2. Фазы Луны. Привет. Анна, вы знали, что Луне требуется около 28 дней, чтобы пройти все фазы. Привет, Джон. Да. Удивительно, как Луна так регулярно меняется. Верно. Каждая фаза имеет свою красоту и значение. Абсолютно. У вас есть любимая фаза Луны. Мне нравится полная луна. В ночном небе оно выглядит так ярко и волшебно. Полная Луна потрясающая. Мне нравится полумесяц. Он кажется мне загадочным. Это правда. Полумесяц обладает нежным шармом. И интересно, как это влияет на приливы и даже поведение людей. Именно так. Изменения на Луне могут оказать существенное влияние на Землю. Это показывает, насколько все взаимосвязаны в природе. Определенно. Нам стоит как-нибудь понаблюдать за звездами, чтобы оценить все это. Урок 3. Уютные удобства. Привет. Анна, как ты думаешь, сколько подушек подойдет для дивана? Привет, Джон. Как будто 3 подушки идеально подойдут для комфорта. Хорошо. Я привезу их к вам сегодня вечером. Спасибо. Мне нравится устраивать уютную обстановку для вечеров кино. Я тоже. Какой твой любимый фильм для просмотра в эти уютные вечера? Мне очень нравятся классические комедии. Они всегда заставляют меня смеяться. Классические комедии? Лучшие. У тебя есть любимые. Мне нравится, некоторым нравится жарко. Это такой забавный фильм. Отличный выбор. Я ценю юмор и выступление. Именно так. Кроме того, в нем есть такой вечный шарм. Я согласен. В ближайшее время нам следует запланировать киномарафон. Урок 4. Планы пеших прогулок. Привет. Анна, ты уже решила отправиться в поход на эти выходные?
Привет, Джон, да. Поход пройдет по тропе Криствью. Звучит захватывающе. Какой уровень сложности? Это трасса средней сложности, поэтому я бы сказала, что она подходит для большинства людей. Отлично. Мне нравится выполнять сложные задачи, но при этом не слишком напряженные. То же самое и здесь. Кроме того, виды с вершины должны быть захватывающими. Не могу дождаться. Думаете, нам стоит устроить пикник? Абсолютно. Пикник станет отличным способом насладиться пейзажем. Какие-нибудь конкретные закуски вы хотите взять с собой? Я думаю о сэндвичах и фруктах. А как же ты? Я возьму с собой смеси печенья в качестве сладкого угощения. Урок 5. Приключения на острове. Привет, Анна. Звучит великолепно. Какие острова вы уже исследовали? Привет, Джон. Я изучал варианты на Гавайях и Карибском бассейне. И то, и другой потрясающий. У вас есть любимый остров в голове. Я склоняюсь к Мауи. Я слышал, что пляжи здесь просто невероятные. Муи прекрасен. Пейзажи и развлечения здесь просто потрясающие. Да, мне также нравится идея снаркелинга в чистых водах. Звучит забавно. Мне нравится исследовать морскую флору и фауну. Какие-нибудь другие острова привлекли ваше внимание? Мне также интересно узнать о Сент-Люсии. Горы и пляжи выглядят потрясающе. Сент-Люсия живописно. Вы познакомились с местной культурой. Немного. Я читала, что еда очень вкусная и ароматная. Это бонус. Во время путешествий всегда приятно попробовать блюда местной кухни. Урок 6. Знакомство с новыми друзьями. Привет, Анна. Я слышала, что ты недавно встретил кого-то нового. Как дела? Привет, Джон. Все идет очень хорошо. У меня появилась новая подруга, и она мне очень нравится. Это просто фантастика. Какая она? Она очень дружелюбна и обладает отличным чувством юмора. У нас все сразу получилось. Звучит многообещающе. Что вам обоим нравится делать вместе? Мы любим посещать новые кафе и пробовать разные десерты. Это стало нашим маленьким приключением. Приключения на десертах звучат восхитительно. Какой самый лучший десерт вы пробовали до сих пор? Мы нашли потрясающий шоколадно-лавовый торт. Оно было сытным и вкусным. Так вкусно. Вкусно. Мне нужно это попробовать. Ты уже рассказал ей обо мне. Пока нет, но скоро я хочу представить вам обоим. Думаю, вы отлично поладите. Мне бы очень понравилось. Как ее зовут? Ее зовут Майя. Она также любит ходить в походы, поэтому мы можем спланировать совместную поездку на свежем воздухе. Пеший туризм звучит весело. Я всегда готов подышать свежим воздухом и заняться спортом. Отлично! Мы можем сделать это групповой прогулкой.
Чем больше, тем веселее. Определенно. Мне нравится, как это звучит. Вы с Май уже путешествовали по каким-то пешеходным тропам. Пока нет, но в эти выходные мы планируем посетить популярный маршрут. Звучит захватывающе. Если хотите, я с удовольствием присоединюсь. Абсолютно. Чем больше друзей, тем лучше приключение. Это будет отличный день. Не могу дождаться встречи с Май и провести время в хорошей компании на природе. Урок 7. Празднование рекламной акции. Анна, я слышала, что тебя повысили в должности. Каково это? Это потрясающе, Джон. Я совсем этого не ожидала. А как же ты? Я очень рада за тебя. Как вы думаете, что способствовало вашему продвижению по службе? Думаю, моя тяжелая работа и командная работа действительно окупились. Насколько для вас важна командная работа? Очень важно. Совместная работа часто приводит к лучшим результатам. Есть ли незабываемые командные проекты? Да, недавно мы вместе завершили сложный проект. Это был насыщенный, но полезный проект. Звучит фантастически. Сталкивались ли вы с какими-либо препятствиями? Определенно. У нас были сжатые сроки и несколько неожиданных проблем. Как вы справлялись с подобными ситуациями? Я сосредотачиваюсь на общении. Информирование всех очень помогает. Отличный подход. Есть ли у вас советы по поддержанию боевого духа команды в трудные времена? Я верю в празднование небольших побед. Это повысит мотивацию. Это умная идея. Мне следует реализовать это в своей команде. Есть ли другие стратегии? Поощрение открытых отзывов также может помочь. Это укрепляет доверие и улучшает сотрудничество. Мне это нравится. Доверие необходимо в любой команде. Что вы думаете о стилях руководства? Я думаю, что поддерживающий лидер создает позитивную атмосферу. Какой у вас стиль руководства? Я предпочитаю совместный подход. Он расширяет возможности каждого. Вы когда-нибудь руководили командой? Да, один раз во время запуска проекта. Это было сложно, но полезно. Чему вы научились на этом опыте? Я поняла, как важна адаптивность. Каждая ситуация уникальна. Абсолютно. Теперь я рад взять на себя больше обязанностей. Какова твоя следующая цель? Я хочу и дальше развивать свои навыки, возможно, пройти курс лидерства. Звучит как отличный план. Непрерывное обучение — ключ к успеху. Именно так. Мне не терпится увидеть, куда нас приведет наша карьера. Урок 8. Трудности в путешествиях. Привет. Анна, вы когда-нибудь сталкивались с какими-либо трудностями во время путешествий? Привет, Джон. Да. Существовали некоторые языковые барьеры, которые усложняли ситуацию. Могу запитать, как вы справлялись с этими ситуациями?
Я пользовался приложениями для перевода, которые очень помогли, но иногда они не были идеальными. Это правда. Технологии могут быть спасением, но у них есть свои пределы. Именно так. Однажды я попробовал заказать еду и в итоге получил нечто совершенно другое. А нет, что у тебя в итоге получилось. Я никогда не слышала об этом блюде, но на удивление оно оказалось очень вкусным. Это худ без добра. Есть ли другие незабываемые испытания? Да, в незнакомых городах управление общественным транспортом может сбивать с толку. Определенно. Знаки могут быть на другом языке, что усложняет задачу. Верно. Я часто спрашиваю у местных жителей дорогу. Они обычно очень помогают. Отличная стратегия. Общение с местными жителями может принести вам полезные впечатления. Урок 9. Планы послеоперационного периода. Анна, я слышала, что вы восстанавливаетесь после операции. Как вы себя чувствуете? Джон, у меня все лучше. Было непросто, но я иду на поправку. А как же ты? Надеюсь, вы спокойно относитесь к этому. Есть ли у вас интересные планы по выздоровлению? Я смотрю сериалы с выпивкой. Это на удивление интересно. Какой твой последний фаворит? Я только что закончил серию триллеров. Это заставило меня гадать. Тебе нравятся триллеры? Иногда. Я предпочитаю комедии для хорошего смеха. Что заставляет тебя больше всего смеяться? Хороший каламбур. Они такие глупые, но я ничего не могу поделать. А как же ты? Саркастический юмор. Меня это расстраивает. Ты когда-нибудь пробовал комедию в стиле стендап? Один раз. Я была в ужасе, но в итоге мне понравилось. Ты бы когда-нибудь попробовал это? Возможно. При наличии подходящей публики я мог бы попробовать свои силы. Какой была бы ваша вступительная шутка? Почему ученые не доверяют атомам? Потому что они оставляют все. Как вы думаете? Классика. Мне это нравится. Какова твоя цель выздоровления? Вернуться к своему обычному образу жизни. Я скучаю по рутине. А как же ты? Мне не терпится вернуться к походам. Это мое любимое упражнение. У тебя есть режим тренировок. Мне нравится бегать трусцой. Это очищает мой разум. Как вы думаете, сколько времени займет ваше восстановление? Всего несколько недель. Я считаю дни. Что вы сделаете в первую очередь, когда поправитесь? Большой ужин с друзьями. Я отпраздную здоровье. Урок 10. Планы на выходные. Привет, Анна. Не могу дождаться выходных. Есть планы. Привет, Джон. Для меня это будут веселые и расслабляющие выходные. Звучит отлично. Что у вас выстроилось в очередь? Я планирую посетить местную художественную ярмарку и насладиться живой музыкой. Звучит захватывающе. Я обожаю художественные ярмарки.
Здесь такая яркая атмосфера. Да, мне нравится наблюдать за творчеством местных художников. Тебе нравится искусство. Верю, я ценю, как искусство может рассказать историю или вызвать эмоции. Именно так. Это прекрасный способ выразить себя. А как же ты? Я подумываю попробовать новую пешеходную тропу. Природа так освежает. Звучит прекрасно. Пеший туризм — отличный способ расслабиться и пообщаться с природой. Определенно. Я всегда чувствую прилив сил после отдыха на свежем воздухе. То же самое и здесь. Давайте планируем поделиться впечатлениями от выходных после этого. Отличная идея. Хотелось бы услышать о ваших приключениях на художественной ярмарке. Урок 11. Обмен знаниями. Анна, мне нравится, что мы часто обсуждаем разные темы. Что тебя больше всего очаровывает? Джон, меня очень заинтриговала психология. Понимать людей так поучительно. Это отличный район. Вы читали какие-нибудь интересные книги в последнее время? Да, «Думай быстро и медленно» Дэниела Канемана. Это просто умопомрачительно. Я об этом слышала. Какой у тебя был самый большой вывод? Речь идет о том, как наше мышление разделено на две системы — интуитивную и преднамеренную. Увлекательно. Мне бы очень хотелось подробнее изучить эту концепцию. Что еще тебя очаровывает? Мне также нравится узнавать об устойчивом развитии. Это очень важно для нашего будущего. Абсолютно. Какие шаги вы предпринимаете, чтобы жить устойчиво? Я стараюсь сократить использование пластика и старательно перерабатывать его. Небольшие изменения важны. Они действительно верят. Я начала использовать многоразовые пакеты и бутылки. Отлично! Каждое небольшое усилие помогает нашей планете. Кстати, об усилиях. Видели ли вы выступления экспертов по этим темам? Да, я посетила вебинар по изменению климата. Это открыло глаза. С удовольствием присоединюсь к вам в следующий раз. Обмен знаниями очень обогащает. Урок 12. Задушевные беседы. Анна, вы когда-нибудь чувствовали сильную связь с кем-то, несмотря на разногласия? Да, Джон. Интересно, как чувства могут выходить за рамки фона? Именно так. Каков ваш опыт в этом вопросе? Однажды я подружился с человеком совершенно другой культуры. Мы многому научились друг у друга. Это прекрасно. Я верю, что сочувствие устраняет пробелы. Сталкивались ли вы с какими-либо трудностями? Иногда понять точки зрения друг друга бывает сложно. Верно. Но когда вы находите общий язык, это приятно. Абсолютно. Это открывает двери для более глубоких разговоров. Как ты думаешь? Я согласен. Это как открыть для себя совершенно новый мир. Да,
И это неожиданным образом обогащает нашу жизнь. Вы когда-нибудь делились личными историями, чтобы наладить эту связь? Определенно. Обмен опытом создает связи. Это мощно. Я обнаружил, что уязвимость часто приводит к укреплению связей. Именно так. Это показывает нашу человечность. Мы все больше похожи друг на друга, чем нам кажется. Это утешительная мысль. Давайте продолжим укреплять эти связи. Урок 13. Веселье в игровой вечер. Анна, вы когда-нибудь думали о том, чтобы устроить вечер настольных игр? Конечно, Джон. Настольные игры. Отличный способ объединить людей. Они действительно создают веселую атмосферу. Какие игры тебе нравятся больше всего? Мне нравится Катан и билет на поездку. Они требуют как стратегии, так и удачи. Отличный выбор. Я фанат кодовых имен. Это идеальное место для совместной работы и смеха. Кодовые имена. Это так весело. Подсказки могут быть забавными. Ты недавно в нее играл. Да, только на прошлой неделе. Мы с удовольствием пытались угадать подсказки друг друга. Звучит как бунт. Как вы думаете, нам стоит добавить в смесь несколько закусок? Определенно, закуски улучшают впечатление. Что вы порекомендуете? Попкорн и закуски всегда в моде. Как насчет напитков? Думаю, газировка и веселые коктейли помогут зарядиться энергией. Да, тематический напиток может быть забавным. Есть идеи для коктейля для настольных игр. Как насчет коктейля «Китон» с ананасовым соком и кокосом? Звучит очень вкусно. Я уже в восторге от этого игрового вечера. Я тоже. Давайте назначим дату и пригласим друзей. Отлично. Я создам забавное приглашение, чтобы всех раскрутить. Не могу дождаться. Это будет вечер, полный смеха и дружеского состязания. Урок 14. Художественное самовыражение. Анна, вы слышали о Джордже Кэтлине? Да, он был одним из первых художников, запечатлевших жизнь коренных американцев. Верно. Именно так. Его картины дают такое яркое представление об этом мире. Меня удивляет, как искусство может отражать историю. Какое твое любимое его произведение? Мне нравится «Погоня за Буффало». Он такой динамичный и полный энергии. Это произведение действительно демонстрирует отношения между людьми и землей. Так и есть. В работах Кэтлин также подчеркивается важность сохранения природы. Абсолютно. Его преданность документированию их культуры достойна восхищения. Посещали ли вы какие-либо выставки, на которых представлены его работы? Пока нет, но мне бы очень хотелось. Думаю, увидеть это вживую было бы просто невероятно. Конечно, видеть манеру кисти и цвета вблизи должно быть просто потрясающе. Как вы думаете,
Вдохновляет ли современных художников его наследие? Определенно, многие современные художники исследуют темы идентичности и культуры. Приятно видеть, как искусство развивается, сохраняя при этом уважение к прошлому. Именно так. Давайте будем следить за предстоящими выставками. Урок 15. Спокойные разговоры. Анна, я заметила, что решать проблемы бывает непросто, особенно когда эмоции накалены. Безусловно, Джон. Иногда лучше найти спокойное время для обсуждения важных тем. Верно. Как создать мирную обстановку для таких разговоров? Обычно я предлагаю пойти на прогулку или найти тихое кафе. А как же ты? Я предпочитаю уютную обстановку дома, возможно, под успокаивающую музыку на заднем плане. Звучит неплохо. Легче выразить свои чувства в непринужденной обстановке. Именно так. У вас когда-нибудь был сложный разговор, который удался? Да, однажды я поговорил с другом о недоразумении, и это укрепило нашу связь. Это замечательно. Удивительно, как открытое общение может разрешать конфликты. Это действительно так. Как вы думаете, время играет большую роль в этих обсуждениях? Определенно, выбор подходящего момента может иметь решающее значение. Я согласен. Это все равно, что найти идеальный момент, чтобы покататься на волне во время серфинга. Отличная аналогия. Время решает все, будь то серфинг или разговор. Урок 16. Анализ цен. Анна, вы проверили цены в том отеле, о котором мы говорили. Да, я так и сделала. Они берут около $100 за ночь, что кажется разумным. Неплохо, что вы думаете об удобствах, которые они предлагают. У них есть хороший бассейн и бесплатный завтрак, что является плюсом. Бесплатный завтрак– это всегда выигрыш. Это экономит время по утрам. Именно так. Как вы думаете, нам стоит забронировать столик в ближайшее время? Да, ставки могут возрасти по мере приближения дат. Хорошее замечание. Я проверю наличие свободных мест и посмотрю, сможем ли мы заключить сделку. Похоже на план. Было бы здорово зарезервировать наше пребывание пораньше. Согласен. Кроме того, это дает нам время спланировать свою деятельность. Чем можно заняться в вашем списке, пока мы там? Я бы с удовольствием прогулялся по местным рынкам и попробовал уличную еду. Звучит очень вкусно. Я за кулинарные приключения. Урок 17. Планирование пациентов. Анна, я ценю ваши усилия по планированию нашего предстоящего мероприятия. Спасибо, Джон. Я хочу убедиться, что все идеально. Как выглядит график? Все идет хорошо, но я думаю, нам следует уделить время поиску лучших вариантов. Абсолютно. Спешка может привести к ошибкам. Что для тебя самое важное?
Для меня это впечатление от гостя. Я хочу, чтобы все чувствовали себя желанными и вовлеченными. Это отличный фокус. Думаю, развлечения и еда сыграют большую роль. Именно так. Задумывались ли вы о том, какие мероприятия нам следует включить? Я думала об играх, возможно, о групповом занятии, способствующем общению. Звучит отлично. Это создаст оживленную атмосферу. Да, я начну собирать идеи для игр, в которые мы можем играть. Отлично. И давайте позаботимся о том, чтобы у нас была разнообразная еда на любой вкус. Определенно. Я составлю список вариантов, учитывающих диетические ограничения. Значительно, вместе мы создадим событие, которое запомнится всем. Урок 18. Летние приключения. Анна, я думала о летних развлечениях. Тебе нравится кататься на лодке. Абсолютно. У родителей некоторых моих друзей есть лодки, поэтому мы иногда катаемся на лодках. Звучит очень весело. У тебя есть любимое место для катания на лодке? Да, поблизости есть красивое озеро с чистой водой и потрясающими пейзажами. Обожаю озеро. Чем ты обычно занимаешься на воде? Мы купаемся, ловим рыбу и иногда устраиваем пикники на берегу. А как же ты? Мне тоже нравится рыбачить. Так приятно бросать леску и ждать. Абсолютно. Это как мини-побег от шума и суеты. Кстати, о побегах. Некоторые из моих друзей ездят в свои коттеджи на выходные. Звучит идиллически. Чем они занимаются в своих коттеджах? Они ходят в походы, катаются на байдарках и наслаждаются кострами по ночам. Это отличный способ расслабиться. Костры лучшие. В том, чтобы сидеть у костра, есть что-то волшебное. Я согласен. Кроме того, жарение зефира добавляет удовольствие. У вас есть любимый рецепт s'mores? Мне подходит классический шоколад и крекеры Грэм. Просто, но вкусно. Не ошибитесь, выбрав классику. Нам стоит как-нибудь спланировать совместное путешествие. Спасибо большое за просмотр нашего видео. Давайте подпишемся, поставим лайки и поделимся нашими каналами и видео.